Доброго вам всем дня! Я рад приветствовать вас на канале По секрету всему свету. Сегодня я вам расскажу, как приготовить простое средство при затяжном кашле. Простуда, заболевания дыхательных путей, курение, переохлаждение – все это может привести к проявлению затяжного кашля. Вот простой, безопасный, но оттого не менее эффективный рецепт средства при длительном непроходящем кашле. Обратите внимание на то, что затяжной кашель – симптом многих серьезных заболеваний, и начинать его лечение следует только после консультации с вашим лечащим врачом. Итак, целебная смесь для лечения затяжного кашля. Необходимо измельчить с помощью средней терки яблоко и лук в пропорции 1 к 1, тщательно перемешать и поставить в холодильник на 8 часов. Принимать целебный состав следует по 1 чайной ложке 2 раза в день, утром и вечером, в промежутках между приемами пищи. Будьте здоровы, красивы, успешны и счастливы. Смотрите и подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч на канале По секрету всему свету.